Мені дуже приємно відкрити традиційну вже тринадцяту міжнародну спеціалізовану виставку зброя і безпека та десятий міжнародний авіакосмічний салон «Авіасвіт-21». дуже символічно, що ці події відбуваються напередодні великих свят. Це свята покрови і державна свята День захисника України. Міжнародні виставки оголошуються відкритими.

дорожную, какую да. бы И да. вот это вот все вместе. И сколько таких уже Да, да. А что, да. да, это, да, хоть много, еще никто не выкрасывает.

база. в автомобиле 8. База американская. Форда доработанная. Э, значит, э, автомобиль отключен. Ста, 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 станак уровень 2, украинский четвертый класс, плюс э, противоосколочная защита, филаровое покрытие. Нигде больше на автомобилях украинских производителей пока это не используется. Это разлог уже доработанный. Борисович уже заценил. Если сравнивать с тем, который будет, так, по а сравнить, это по результатам ведения боевых действий, уже доработано. И по надежности, и по комплектации. Потому что ребята потребовали крышки, ребята потребовали досыгатель. Это все мы сделали, составим моделью. Плюс по начинке борьба с пылью, с грязью. То есть на базе американского штата? Да. да, один к одному то, что стоит у них на сборке. Вот это это аналог, аналог, <свес> только <свес> аналог, И пробовать, Это экспериментальный рисок. Мы зараз помогу по Не во что цели сюда. Самое главное. Для беспилотников это актуальная штука нас нечего да. Именно поэтому мы пришли к Ремис. Не выстрелили. Нет, это пока. можно, но интересно придется переделать поворотные В то же время, что? время,

Что боевого хорошего есть? Пистолеты. Пистолеты, автоматы. Пистолеты. Кольт 1911. Блоки. Береты. Гелтек. И 2. Да. Уже Американцы, как Что-то новое есть?

i <laughs>